В это время, когда на улице сыро и пасмурно, очень легко подцепить кашель. Для профилактики я вам предлагаю очень классное и эффективное упражнение. Я его называю шмель. Оно очень хорошо выводит мокроту и благоприятно воздействует на легкие. Дочка подтверждает. Что мы делаем? Мы берем кулачки и вот такими легкими постукивающими движениями по грудной клетке и говорим. А потом поделайте так в течение минуты, и вы увидите, как ваше настроение повысится, и как вам станет хорошо и радостно.